Привет! Сегодня у нас селедка под шубой, салат, который занимает почетное место за любым праздничным столом. Для приготовления салата нам потребуется 3-4 отварных картофеля, 4 отварных яйца, 2 отварные моркови, 2 луковицы, 1 селедка слабосоленая, 2 отварные свеклы, зелень по желанию, майонез по вкусу. После того, как мы приготовили все ингредиенты, начинаем мелко нарезать овощи или тереть их на крупной терке. Нарезаем или натираем отварной картофель, затем яйца, следом отварную морковь, репчатый лук, селедку нарезаем небольшими кусочками. Далее, слегка уплотняя, выкладываем и разравниваем на салатнице отварной картофель. Смазываем слой майонезом. Я использую майонез собственного приготовления. Ссылку на рецепт оставлю в описании к видео. Затем таким же образом выкладываем селедку. Измельченный репчатый лук. Следом покрываем слоем майонеза. Выкладываем морковь. Снова покрываем слоем майонеза. Далее идут отварные яйца. Потом отварная свекла. И заключительный слой майонеза. Украшаем салат. По желанию сверху можно посыпать зеленью. Далее салат отправляем в холодильник настояться на полчаса-час. Вот и все. Салат селедка под шубой готов. Можно подавать к столу. Если вам понравился рецепт, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и пишите в комментариях, нравится ли вам такой салат и готовите ли вы селедку под шубой к праздничному столу. Приятного аппетита, всем удачи и пока-пока!